Чому ми не говоримо, що взагалі об'єкта, де Юрий немає, він побудований без будь-якої дозвільної документи будь документу? Але при перевірці ми чомусь робимо заключення, дотримується чи не дотримується певних вимог і норм. Він взагалі не повинен там бути, тому що не дотримана процедура щодо його погодження, розроблення проєкту, будівництва, введення в експлуатації. На сьогоднішній день. точно так же, как и э, э, тогда, деятельность ведется на основном земельном участке, который находится в, э, в действующей аренде. Решение передать в аренду было принято счастливским советом. Решение внести изменения в данный договор аренды также было принято счастливским советом уже под голованием пана Шмовина. Скажите, а вот, а вот это а вот, комментарии. 2000 человек, ради которых якобы вы работаете против вашей работы, жителей территории, на которой осуществляйте свою деятельность. Они, вот они высказались, или это тоже неправда? А что касается подписей, нам многие жители, с которыми мы уже начали в последнее время гораздо более плотно общаться, и жаль, что мы не начали это делать с самого начала. Рассказали, как собирались эти подписи. Когда ходят э, депутаты Шестилифского совета, начинают да. рассказывать, да. что да. здесь построят, да. хотят построить здоровенную да. свалку, где будут храниться, свозиться со всей Киевской Сжигал. области тонны мусора. Они будут сжигаться и прочее, прочее. Ага. Каждый четверг то фирма Металлист на территории этого земельного участка, на территории своего предприятия проводит открытые экскурсии для всех жителей показывая уровень производства, показывая отношение свое к экологии, чистоте на предприятии, безопасности производства и прочее прочее. Нам надо признаться, насколько объективна эта ситуация, что мы можем какие-то э, заходы в жители, в плане охраны здоровья, давайте их будем обрабатывать и что-то делать. Вы сейчас хотите уйти от ответственности, потому что сегодня громада собралась и спрашивает, что такая вода? А Корейшев, потому что мы 7 лет бегаем в этих местах. Понимаете? Постарев. А вы сейчас хотите перевезти стрелки на какое-то предприятие. Я его не защищаю, поверьте. Не защищаю это предприятие. Но чтобы узнать некоторым, Владимир надо поехать на эту территорию и посмотреть. Вот это можно как воду пить, или не можно все есть? Вот это можно как воду пить, или не можно? Это же скорая, сказав вважаємо лікар, як сказав, що у нас онколога, онкологія як у борис то у нас вже скоро буде тут тіф, тіф да. буде, як ми будемо цю воду пити, і не раз ми ходили вже. Які меры, і ніякі міри ніхто не приймає. Наше підприємство не нарушає ніяких екологічних норм. Наше підприємство дійсно приймає мусор як э, сір'о. Ми відтуди винімаємо вторичку. Мы ее, естественно, реализовываем, и с этого предприятия живет. А все остатки, которые э, остаются после сортировки мусора, после сортировки, правильно говорить, твердых бытовых отходов, они вывозятся на завод "Энергия", которая есть в Киеве, и этот мусор сжигается. Соответственно, никакого вреда в селу не приносится.